Друзья, всем привет! Всем привет, ребята! Выехали на Ошу, наконец-то добрались до места. Сейчас включили камеру, не снимали, ветер ужасный. Были поклевки, разложились. Были поклевочки карася. Ужасный ветер. Вот, могу сейчас заснять. Вот такой вот ветер у нас. Вот приманки. Очень сильный ветер, невозможно ловить. В итоге решили поменять место. Вот. Но потом вдруг была поклевочка щуки, и Вадик поймал небольшую щучку. Ну-ка, расскажи-ка эмоции. Да, поначалу кидали, что мы там, силикон пробовали кидать, не работало, потом перешли на железо. Тоже час прокидавший, толку от этого никакого нету. И поставили обычно, как всегда, стандартный белый цвет силикона. И прям за 5 минут там несколько поклевок было, и вот первую щучку мы вытащили. Сейчас будем продолжать ловить, сейчас еще день, 3 часа дня. Будем пробоваться. Устали, ужасный, конечно, вечер, от того, что да, от этого ветра, то есть вообще невозможно никак рыбачить. Фидера не слышно. Ну, карасик там, в принципе, небольшого размера такого клюет, так что мы сейчас на него упор пока не делаем. Сейчас пока покидаем на спиннинге. Сейчас будем кидать спиннинги, будем искать щуку, поймать что-нибудь трофейное, если получится. Все, всем НХНЧ! Погнали! Давай! Покажем улов наш, скромный улов. Ну, такая небольшая, но все равно приятно, хоть размочили сезон. Ну, бойкая была. По хищнику. Взяла вот на стандартный этот виброхвост белого цвета он. Ну, сейчас в грязи тут. Тут, кстати, все выгорело, сажа, ну, пепел. Так что вот тут все черное. Стандартный размер и грузик вот такого цвета. 12 грамм. Груз 12 грамм. Ну, проводка отлично. Обычная стандартная ступенька. Джиговая. Джиговая. Вот такой вот, друзья, ветер. Но будем продолжать рыбалку. Не знаю, попробуем поймать щуку, что-нибудь трофейное. И вот у нас на Оше вот такой вот заморчик. С клевом у нас тишина. Решили, вот стул валяется. Решили нарушить закон. Да, решили нарушить закон. Но все в безопасности. И вода есть, если что. Потушим. Да, целая речка воды. Целая речка воды. Сейчас мы фаер-шоу сейчас устроим. А? Фаер-шоу? О! Что, пошло? Пошла жара, да? О, классно. Что будем жарить? Вадик, рассказывай. Шашлык. Шашлык будем жарить? Да. Да? Шашлык, колбаски. Колбаски, да? Ой, какой запах-то пошел от огня сразу. И теплее стало. Жарче. Ветер так и не прекращается. Вадик поймал, а я сегодня с болтом. Завтра еще остаемся. Сегодня в ночь. Пока у меня тишина. У меня металлический поводок стоял, у него флюорокарбоновый. Ну, видимо, наверное, имеет значение по ловле, наверное, щуки. Ну, на разных водоемах. Ну, скорее всего. Вот. Перепробовали различные приманки. В общем, он отловился. Вот на поролонку у него были поклевки. Вот. Чебурашка 16 грамм. И вот на такую вот резину, на белую, чебурашка вот цветная. 12 грамм чебурашка и офсет. Уже он всю потрепали резину. И вот на эту резину были сегодня поклевочки. Я тоже пробовал, одевал, и что-то нифига, тишина.
Анна, будем готовиться к ужину. Сейчас приготовим ужин, посидим. Приготовили шашлычок на ужин. Вот он какой. Вкусно? А запах да какой. Как вкусно. Сейчас эту вкуснотищу будем кушать. Что по рыбалке расскажешь? Что говоришь? Что по рыбалке, говорю, расскажешь? Ну расскажи, что. Да, что, ничего, клев закончился. Закончился клев. На полчаса начался и закончился. Ну а завтра. выход что был? По щуке, расскажи. Выход нормально был. А, нормальный был? На резину, ну что, На резину ну отловился. поклевок очень много. Вот этот паренек. А у меня болт. А, и поролон заработал, кстати. Тут у нас недавно сошла на поролончик Ага, щука. Хорошая поклевка была. мощная, да? Мощная. Килограмм на 10, наверное. Да не, он Судя по поклевке. преувеличивает. Да, преувеличиваю, шучу, конечно. Ну, килограмма Поролон, да, покидали, поролон работает тоже. Завтра посмотрим, если клев будет, будем экспериментировать. Так что, друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, будет очень Да. много интересного. А мы Море пошли, а то жадных сгорит шашлык. поклевок! Друзья, всем доброе утро. Вот такая вот красотища. Время у нас сейчас 5 часов. Утра. Мы будем сейчас пробовать ловить с утра. Такой туман стоит, красота, штиль, полный штиль, ветра нету. Вообще классно. Красотища. Ух, красота-то какая, лепота. Там рыбка что ли играет. Щуки, тишина, утром покидали. Время у нас сколько время сейчас? 6 утра время примерно. Время, да, ровно 6 утра. Вот. Поставил фидерочек с утра. Что, клюет? Рассказывай. Ну вот сейчас поклевка была. Карась. И тишина. Утро, штиль. Вообще кайфовая погодка такая, прям супер. Ну что там есть что? Что-то не знаю. Тишина. Тишина. Обглодали крючок. И все, да? И тишина. И тихо, да? Сейчас будем ловить дальше. Сейчас плотно на карася сядем. Вот тут сколько он карасей. Да, видно уже. в Покажи камере. он сколько тут. Да, видно валяется. замора. Очень много. И маленькие, и крупные есть. Карась. Щука что-то не хочет клевать с утра. Может, позже будет брать. Птичка полетела. Пока тишина. Ну что, рассказывай. Завтра готовим. Что, рыбачим потихоньку? Купатики. Купаты рыбачим. Запах какой вкусняцкий. О, пошла водичка. Пошла, да? Красота. А рыба что-то сегодня отказывается вообще клювать. Не знаю почему. С утра
пару поклевочек было карася. И все, и тишина пока. Ну сейчас позавтракаем. И будем снова в бой кидать приманки, ловить щуку. Ждать жадных поклевок. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим о земле, она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же голодны. И как часы затмения, и как часы затмения, ждем света и земные, и видим сны. Что там? И снится нам не рокот космолета. Там ничего? Тишина? Червей съели, да? Все? Карася будем кошмарить? Ну, подвялили уже? Сразу, да? Сколько много вяленого карася. И тишина. Ну вот. На том берегу он ветерок. Ружья покупать Леле. очень много. Да? Что говоришь? Ружья покупать надо. Ружье покупать надо? Да. И что, на охоту? На охоту вам, на гусей. На гусей? На диких? На диких гусей. Да? Привет еще. О. Ну, что-то тащится. Зацепилось, что ли? Что-то или крупное, или зацепилось за что-то. Что там такое? Карасевич крупный? Карасевич крупный. Ох, вот это поворот. Вот это карась. Ха-ха. Такого. На карпа похож. Ну давай показывай. Ну это хороший. Даже спину подхватил аж от веса. Ну, видно его? А? Хороший? Да, хороший. Покажи в камеру. О, какой Карасевич. Ну-ка, что там у него? Не царская у тебя физиономия. Чё, ну, попрошу. Чё, Поклевка Карасевич была? пошел, да? А? Карасевич пошел. Ну, сейчас и щука проснется. Есть Что, что? есть? Нету. Вон, подрал червяка. А, Поклевка хорошая была. ну да. Вот на вот этот поводок длинный клевала. Она короткий не клюет. Потому что надо длинные поводки ставить, чтобы клевало хорошо. И вот так вот насажу. Ну пошел карасик. А то с утра вообще тишина, ни карася, ни щуки тут. Ничего нету. Только он дохлый карася валяется. Вяленые, да, уже сушеные. Ну, набрать. Что говоришь, Что набрать? вялить в магазине вяленое, что покупать в когда он тут бесплатно валяется? Да? Готовые уже. Мало смешного, конечно. Да, рыбы много передохло. Ну. Что, забрасываем? Бросай. О! Что там, клюет? Да, поклевка. О! Держи камеру. Держи. Так, вот вторая удочка у нас клюет. Есть, вот уже есть. Тащишь? Да, тащу. Тащи, тащи. Хоть бы не сошел, а. Что, есть? Да. О, О! О. Ха-ха! Я хоть от болта ушел. Смотрите, какой Карасевич. Ну такой,
ну не мелкий, едовой такой, нормальный. Че, ну разверни его, покажи. О, Хорошенький, да? ну. Классно. Хоть сейчас Карасевич пошел. Прикольно. Прикольно, неплохо. Так, что тут мне бубенец установить надо? А? Так, тут попало вообще забросил. Что говоришь? Смотри, ну клюет, смотри, покрупнее подошел, да, Карасевич? Да. Неплохой, да? Что, продолжаем ловить? Да, наверное. Блин, ну хороший, хороший. Че, еще один карась? Только закинул, еще один Карасевич. поводок теперь. На короткий поводок. Смотрите, вот такой Пошел. карась пошел, прям хороший. Ну, получше, чем вчера. Вчера вообще мелочь Ну. конкретная была. Мы отпускали все. Сегодня маленько покрупнее. Едовой карась. Не, ну неплохой, зачетный, да? Ну а по щуке тишина. 3 щучки небольших и все. Ну да, хороший карасик. Да? Ну-ка, эмоции Ну, покажи. как хороший. А? Не килограммовые, конечно, но все же, да? Не, ну это едовой нормальный. Это не такие уж мелкие. Более-менее нормальные караси, да? И будем дальше ловить. Он сразу только заброс. Да? Ну, Сколько он стоял? Полминуты. ну полминуты Сразу. и все. И поклевочка. Поехали дальше. Скункуля. Поехали назад, заехали на разведку в Усть-Логатку. Не знаю, посмотрим, что здесь, может, что будет. Такое, дамба такая. Покрышки везде. Деревья. Ну чё, Пока ничего. тишина? Поросята он бегают. Тихо пока. Нет жадных поклевочек. Мощных. А тут они должны быть, да? Я не знаю, наверное. Заехали чисто на разведку узнать. Обстановочку, так сказать, проведать. Так, ну что, закончилась рыбалка наша, мы двигаем уже домой. Вот, заехали в Усть-Логатку посмотреть, что там творится. Ну, просто на разведку. По итогу, что у нас получилось? Карася маленько половили. Вот, ну, взяли маленько на жареку. И по щуке у нас 3 щупака получилось. Все выловлено на резину. Что, также были на поролон поклевки. Ну и все, и, блин, можно сказать, клёва не было. Ни карась нормально не клевал, ни щука. Вот я рыбачил, к сожалению, не было флюорокарбоновых поводков. Не знаю, с чем это связано. Всех щупаков поймал Вадик. Я только карасей поймал. У меня был металлический поводок. И привязывал просто к шнуру без поводка. Бесполезно. Одни и те же груза, чебурашки, 12 грамм. Одна и та же резина. У него есть поклевки. У меня вообще 0. Поклевок не было. Вот я кидал, пробовал. Бесполезно. Вот.
Дело, возможно, в флюорокарбоновый поводок, наверное, решил. И еще, кстати, джиг-головка была у него цветная. Какого цвета? Розовая? Да, розовая какая-то, яркая. Ну, ярко-розового цвета джиг-головка. У меня была обычная свинцовая. Ну, отдохнули, рыбки половили маленько, кайфанули. Да, и, кстати, еще такая особенность. Вчера же ветер сильно был, стоял. Вот, ну и у щуки выход, наверное, не знаю, с часа вот у него выход был прям поклевки за поклевками. То есть там у нас много сходов было. Вот, а потом все оборвалось. И сегодня вроде погода хорошая, уже ветра нету, как бы солнечно, тепло, а клёва совершенно нету. То есть по щуке там сегодня буквально пару поклевок было и все. Хотя сегодня погода штиль, ветра практически нету. А вчера был ураган, и вчера и щука клювала, а сегодня ничего не клювало. Вот как-то так рыбалка у нас прошла, да? Да, так что все, будем прощаться. С вами был канал Сибирские реки. Обязательно подписывайтесь на наш канал. Будет море жадных поклевок, много интересного. Также подписывайтесь на группу ВКонтакте. Ссылочка будет в описании ниже под видео. Все, друзья, всем пока-пока. Все, до новых встреч. Годы ожиданий и слепая тоска. В этом мире витает пустота. Незаметно тает боль потерянных лет. Остается надежда, веры нет. Где же найти ответ? Где же найти ответ? Ведь это ты и я. Скажут глаза за нас с тобой.